Привет, друзья! Мне казалось, я полностью избавилась от стуков подвески своей машины, но не тут-то было. После ревизии подвески, которую я делала не так давно, после ремонта рулевой рейки, в машине снова появился стук. И сейчас вы можете услышать его в колонках своих устройств. Страшно звучит, правда? А вот так звучала моя машина. Я думаю, вы можете представить мое негодование по этому поводу, потому что я уже столько времени, сил и денег вложила в ремонт подвески, и все эти стучащие звуки меня уже просто достали. Так вот, забегая вперед, скажу, что так стучат стойки стабилизатора, умершие стойки стабилизатора. Вы на канале Подорожник Лайф. Погнали! Итак, умершие стойки стабилизатора. Я на канале рассказывала, как поменять стойки стабилизатора, и показывала. И покупала я тогда линксовские стойки. Сколько? 90 тысяч был пробег, когда я их меняла. Сейчас 114 тысяч пробег. Короче, эти стойки не прожили долго. В общем, когда все это началось, когда все начало заново стучать, я в полном негодовании поехала в тот сервис, где мне ремонтировали рулевую рейку, попросила со мной прокатиться. Это действительно было не у меня в голове, не у меня в ушах. Этот стук действительно был на самом деле из моей машины при проезде всех любых неровностей. Трамвайные пути, кочки, ямы, без разницы. Мастер, прокатившись со мной, практически сразу понял, в чем дело. Подняли машину на подъемник, он подергал правую стойку, говорит, стучит она. Я говорю, ну не может она стучать, ну не может, ну... Как это она стучит, если я их меняла? Причем меняла не так давно. Мастер пожал плечами и говорит, ну, я вам гарантирую, что при замене этих деталей стук прекратится. Заказали мы уже другие стойки. Все будет в описании под видео. Все артикулы и каталожные номера. Приехала в условленное время в сервис. Машину подняли, старые стойки сняли. Новые поставили. И чудо, ребята, стук прошел. Реально, стук закончился, все, машина не стучит вообще. Все идеально, все прекрасно. Я снова довольна, я снова счастлива. Короче, если когда-нибудь у вас умрут стойки стаба, вот этот вот стук, а еще раз я вам сейчас покажу его. Вот этот стук будет характерной особенностью. Поэтому не ездите по сервисам, а сразу идите и меняйте свои стойки. На этом все. Оставайтесь на канале. Желаю вам не стучащих подвесок в вашей машине. Пока.